Что такое болевой контроль? Болевой контроль – это умение контролировать действия противника за счет причинения ему боли. То есть, это значит, что когда вы взяли человека на контроль, противник должен двигаться не так, как он хочет, а только так, как хотите вы. То есть, его желание здесь уже не учитывается. Как это можно сделать? Любой прием болевой может, в принципе, стать болевым контролем. Почти любой. Это Андрей любит боль. Ближе подходите. Возьмем на примере КТ потому что это очень болезненная техника, на ней легко выучить. Или КТ Маваши, не играет больше. Сейчас я покажу вам стандартную технику, которая часто есть в джиу-джитсу, в айкидо, Я по ее не нужно делать. Вот, например, КТ Маваши, очень частая техника. КТ Маваши, полевой контроль, сделали человеку больно. О, вот он стал больно. Потом подъем, переворачиваем. Техника, которую применить на улице невозможно. То есть, когда вы сделали человеку больно, выпали экотема ваши. вот ему сейчас еще больно. А вот сейчас 90% людей теряют этот оборев. И вот вот это вот заворачивание, оно проходится практически без боли. Потом человек укладывается лицом вниз, и вы этот контроль опять восстанавливаете. Так или как-нибудь еще. Так вот эта техника нереальна. Она работает и не имеет никакого смысла. Потому что пока человеку больно, пока ему здесь очень сильно больно все его сознание здесь, и у него не возникает нездоровые мысли. Как-то схватить кирпич, треснуть вам по голове второй рукой. То есть у него мысль только смягчить боль. Все. Как только эта боль хотя бы на долю секунды отпустила, у него сразу возникает неправильное желание дернуть руку, чтобы ему не было не боли или ударить вас второй рукой. Вот вам нужно сделать так, чтобы этот боль с момента, когда вы взяли на контроль, вообще не отпускала его. Это первое. Второе. Человек устроен таким образом, что он привыкает очень ко многому. Очень ко многому можно привык. В том числе и к боли. Например, когда вы растягиваете, скажем, на шпагат, вы ставите тело в какое-то положение, в котором э, вам больно. Вот вам сильно больно. И вот это положение замирает, и через 20-30 секунд боль немножко уходит. Правда? Но все, кто растягивается, знают. Так и здесь. Если вы возьмете человека на болевой контроль и будете его держать, ему будет очень больно, он будет стонать, то через очень короткий промежуток времени, через несколько секунд, он к этой боли привыкнет. И у него сразу появится опять же здорово если убрать руку или треснуть вас второй рукой. Поэтому болевой контроль должен не просто постоянно причинять человеку боль, он должен постоянно усиливаться. То есть постоянно боль должна нарастать. Только тогда у человека не возникает неправильные для вас мысли. Понятно? Показываю. Как это должно выглядеть? На примере, допустим, КТ АТОш. Вот вы взяли человека. А, еще очень важный момент. Чем быстрее болевой контроль произошел, тем техника будет эффективнее. То есть тем меньше шансов у него оторвать руку, выдернуть ее. Чем, если мне нужно сделать, например, болевой контроль там, на третьем движении, то это не реально. Вот, например, техника, на которую люди тратят очень многие годы. Вот я такую технику видел. Держи схват. Значит, вот такая. Раз, два, три. Вот те, кто занимается там разными знают, какую-то технику. Я не представляю, как можно так сделать. Кто будет держать руку столько времени? Невозможно. Любой человек нормально отдернет а руку, правильно? Если другой То есть боевой контроль должен проводиться сразу. Вот. А потом уже я буду делать раз, два, три. То есть у меня нет времени делать раз, затянул, вошел сюда, подвернул, потом отошел и сделал контроль. Это невозможно. Максимально быстро эффективно, очень коротко. Вот болевой контроль. Вот это эффективно. Сейчас я чуть-чуть ослаблю, у него уже возникла мысль, как будет, Если я взял, все, Пока я не положу ее в положение для меня удобное, я не позволю... Не позволю контроль уйти. Здесь. Я беру контроль. Вот сейчас мы делаем нему. Медленно, сначала будет чуть-чуть больно. Здесь. Вот ему сейчас немножко больно. Вот в этом положении я должен медленно уложить его лицом вниз чтобы при этом контроль не уходил. Если я сейчас потеряю контроль, ты мне скажешь, я сейчас теряю его. Есть. Он говорит, ушел контроль. Я его должен найти. Есть, восстановить. И опять продолжаю. Все, дальше он может идти. Только медленно выполняя болевые контроли, можно научиться их делать с самого начала до конца. Потом, конечно, вы будете быстро их делать, резко здесь должны работать два человека. Он, без его помощи я не научу делать контроль. Я ведь не чувствую, где ему, где боль прошла, где не прошла, правильно, где она еще есть. Он мне должен сказать четко, боль ушла. Вот обычно проблема с катахинерией здесь. Вот с этой техникой. Я беру, он мне говорит, больно. Больно. Вот я начинаю. Оп, нет контроля. Он реально сейчас выдернет руку и все. Мне нужно постоянно, чтобы постоянный контроль, постоянный контроль до самого конца. То есть, если он мне говорит, боль ушла, например, здесь. Больно? Угу. Потерял. Потерял. Стоп. Я замираю и начинаю искать, где не недоработка. Есть. Опять веду. Есть его. Потерял. Оп. То есть я ищу. Ну, то есть я уже не ищу, как бы я могу одним за него это сделать. Я знаю, где ему больно, где не больно. Но на начальном этапе нужно это делать только так, очень медленно, не торопиться. Второй момент. Прием должен быть выполнен быть на один выдох. То есть я взял контроль, и я с одним выдохом медленно это делаю. Что делать тому, кто мне ассистирует? Он должен сделать сложную вещь. Полностью расслабить руку. Если он руку сможет расслабить и тоже делать один выдох в это же время, ему нет приема, нет, то его сухожилия будут правильным образом растягиваться, не травмируются и укрепятся. То есть это упражнение для двух людей. Оно болезненно, но в данном случае это не просто он учит прием, я укрепляя свои руки, это все равно, что вы, как бы, грубо говоря, качаете штангу. То есть очень хорошо укрепляете руки, растягиваете и учитесь выдерживать очень сильное ощущение. Потом со временем у вас они вообще могут уйти, и контроли будут уже совершенно не такие болезненные. Понятно. Мы сейчас с вами берем технику болевого контроля, как тоже, как, наверное, самую простую для этого наработки. На вот я стою расслабленно. Есть? И вот я вот руки подашь. И медленно 立ち上がり。